Ведь где-то есть простая жизнь и свет. Прозрачный, теплый и веселый. Там с девушкой через забор сосед под вечер говорит. И слышат только пчелы, нежнейшую из всех бесед. А мы живем торжественно и трудно, и чтим обряды наших горьких встреч. Когда с налету ветер безрассудно чуть начатую обрывает речь. Но ни на что не променяем пышный гранитный город славы и беды. Широких рек сияющие льды, бессолнечные мрачные сады и голос музы, еле слышный.